Друзья, вас приветствует канал Фактограф. Сегодня поговорим о странных и причудливых птицах. Именно такой является нелетающая птица казуар, потрясающая своими размерами и удивляющая необычным внешним видом. Эти опасные птицы находятся на грани исчезновения и довольно плохо изучены биологами. В мире насчитывается всего от 1,5 до 10 тысяч особей этих птиц. Ловите самые интересные факты о казуарах. Поехали! Казуаров можно встретить в северо-восточной части Австралии и в Новой Гвинее. Принадлежат к семейству бескилевых, как и страусы, киви и эму. Они не умеют летать из-за недоразвитых крыльев, которые не способны поднять большой вес птицы. На каждом крыле есть главный палец с огромным когтем. Он достался казуарам от рептилий, вышедших на сушу. В дикой природе живут от 10 до 19 лет, но из-за нехватки данных нет точной информации. В подходящих условиях искусственного содержания казуары могут прожить в 2 раза больше. Казуары – самые крупные птицы в Австралии и вторые по размерам во всем мире после страусов. Свое название они получили от слова «казувери», что переводится с индонезийского как «рогатая голова». У казуаров нет зубов. Вырастают они до 1,5–2 метров в высоту и весят порядка 60 килограммов. Главным оружием казуаров являются их мощные ноги с длинными когтями. Они могут разгоняться до 50 км в час, поэтому не стоит соревноваться с казуарами. Они довольно быстрые и весьма опасные. Еще они отличные прыгуны в высоту и в длину, помогают им в этом их мощные ноги. Единственный потенциальный враг этих странных птиц – это человек. Огромный коготь, красивые перья и вкусное мясо – все это привлекает браконьеров в места обитания казуаров. Большой проблемой для птиц стали дикие свиньи, разрушающие их гнезда и уничтожающие яйца. Еще свиньи являются серьезными конкурентами казуаров за пищу, что может серьезно отразиться на численности птиц. Собаки динго – еще одна проблема казуаров. Собаки поедают птенцов и яйца, а объединившись в большие стаи, способны даже охотиться за взрослой птицей. В обычный рацион казуаров входят мелкие животные – насекомые, лягушки, ящерицы, змеи, улитки, рыбы, грибы и фрукты. Могут питаться даже падалью. Едят фрукты, не разжевывая, даже довольно крупные глотают целиком. Благодаря этому казуары считаются спасателями леса, разнося семена фруктов по всем джунглям в своих экскрементах. Как и многие другие птицы, казуары глотают камни для лучшего переваривания пищи. По версии книги рекордов Гиннесса за 2004 год казуары признаны самыми опасными птицами в мире. Если загнать казуара в угол, он представляет серьезную опасность для человека. Своими огромными ногами птица может убить даже человека. Именно из-за частых стычек с людьми были временно закрыты многие национальные парки в Австралии. Каждый год погибает 1–2 человека после встречи с этой грозной птицей. Животные проявляют агрессию не только к людям, но и к себе подобным. Они всегда начинают драку, когда встречаются с сородичами. Их длинный коготь в виде кинжала на внутреннем пальце – настоящее смертоносное орудие. Ведут обособленный образ жизни, предпочитая держаться в стороне, каждый на своей территории. Встречаются друг с другом только в брачный период. Именно из-за такого образа жизни биологам известно об этих птицах очень мало. 3 вида птиц относятся к роду казуар. Казуар-мурук, шлемоносный и оранжево-шейный. Наиболее распространенный из них – казуар-мурук. Сегодня они находятся на грани исчезновения. Мурук вырастает всего до 70–80 см в высоту. У него также имеется шлем на голове и голубая шея. Казуар-мурук водится только в Новой Гвинее, в горных районах и старается не попадаться на глаза своим более крупным сородичам. Основная отличительная черта всех казуаров – вырост на голове, похожий на шлем. Он довольно прочный и твердый, покрыт роговым веществом. Настоящее предназначение шлема пока учеными точно не определено. Многие биологи склоняются к тому, что с его помощью птицы ломают ветки во время бега в лесу и защищаются от падающих с деревьев плодов. А еще этот гребень является вторичным половым признаком. Кроме мурука, остальные 2 вида казуаров имеют длинные свисающие кожистые украшения, так называемые сережки. Оперение этих птиц отличается от других и больше похоже на меховую шубку. Самки имеют более яркий окрас, чем самцы. Хоть казуары и опасные, нападают они лишь охраняя свою территорию и своих детенышей в случае угрозы. У новорожденных птенцов на голове находится маленькая пластинка, которая в дальнейшем станет отличительной
увеличительным гребнем длиной до 17 сантиметров. Ни у одной другой птицы нет такого шлема на голове. Самый крупный из вида шлемоносный. Этот казуар еще и самый яркий и пестрый. Его оперение просто поражает своей красотой и яркими цветами. Казуары могут размножаться целый год. Самка зазывает самцов и выбирает для себя наиболее достойного партнера. После исполнения претендентами брачных танцев, которые напоминают поведение индюка, самец топорщит свои перья, надувает шею, которая становится очень яркой, и исполняет брачные песни. Его громкий голос можно услышать на расстоянии до 3 километров. После этого приблизительно месяц пара казуаров проводит вместе. Гнездо строит самец. Он же высиживает яйца и воспитывает птенцов, ведь после того, как самка отложила яйца, она отправится на поиски нового партнера. В период брачного сезона одна самка находит себе до 3 партнеров. За раз самка может отложить от 3 до 8 яиц. Одно яйцо весит приблизительно 500 граммов. Цвет яиц может быть разный, от бледных зелено-синих до ярко-зеленых. Самец казуара высиживает яйца примерно 50 дней и теряет около трети своего веса. Уже через несколько часов после рождения птенцы начинают бегать, а через 2 дня они выходят из гнезда. В течение 9 месяцев самец обучает свое потомство и заботится о них. При рождении птенцы имеют светло-коричневый окрас с темными полосами. Эти необычные птицы отличаются ужасным характером. Они довольно агрессивны и никогда не поймешь, чего от них ожидать. Казуары имеют отличное зрение и идеальный слух. Они легко улавливают низкочастотные колебания в воде и в воздухе. Тело казуара покрыто острыми перьями черного цвета, а голова и шея без перьев. Многие аборигены украшают одежду и части тела перьями этих птиц. Из костей птиц они делают орудия труда, а из когтей – наконечники для стрел. Аборигены обменивают пойманных птенцов казуара у других людей на разные вещи. Птенцы служат в некотором роде валютой уже не одно столетие. Один птенчик стоит примерно как 8 поросят. Казуары часто выступают героями и встречаются в местных сказках, мифах и легендах. У этих птиц нет хвоста. Они имеют толстый слой жира до 6 сантиметров. Казуары отлично плавают и могут преодолевать огромные расстояния. Около 35 казуаров живут в зоопарках Австралии, где они находятся под охраной государства. С 1995 года казуары живут в московском зоопарке. В неволе они размножаются очень редко. Это были самые удивительные факты о необычных птицах-казуарах. Если видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить самое интересное. А что нового вы узнали о казуарах? Какой факт удивил вас больше всего? Пишите в комментариях и до новых встреч на канале Фактограф.